Здорово, Тяна и Куны. Неделю назад мне попалось видео с альтернативным сюжетом, в котором пересекаются разные аниме, и мне захотелось испытать свой вариант. Недавно я пересмотрел аниме «Король-шаман» 2000 года и подумал, а почему бы не столкнуть в бою Саски из первого сезона Наруто и Рена из «Короля-шамана» 2000 года. Сразу оговорюсь, что аниме 2000 отличается от манги и от нового аниме, и в этом видео я буду следовать правилам и приемам из ранней версии. Наливайте лимонад, открывайте чипсоны, погнали! Сюжет начинается после похорон третьего Хокаге за день до прихода Итачи и Кисамы в деревню. Саски злится из-за поражения от Гаары, но более всего его бесит, что его спас Наруто. Хотя он еще не сошел с ума, тяжкие воспоминания уже напомнили о себе. Натура юного мстителя заставляет его пойти к Какаши, который тренировался на скале. О, это ты, Саски? Какаши! Научи меня технике призыва, немедленно! Чего такая спешка? Какаши уже знал ответ на свой вопрос, но говорить, что с текущим запасом чакры Саски призыв будет невозможен, у него тоже язык не повернулся. Послушай, Саски, то, что такой болван, как Наруто, смог освоить призыв, это только заслуга мастера Джирайи. Да и ты драматизируешь. Он это он, а ты это ты. Видел бы ты его лицо, когда ты использовал Чидори во время экзамена. Но упоминание об экзамене только еще больше раздраконило Саски. Какаши решил, что дальнейшие споры ни к чему не приведут. Хорошо, я объясню. Ты заключаешь кровью контракт с животным. Я, как собаковод, призываю псов-ниндзя. Смотри, техника призыва. Какаши не заметил, как его ученик уже использовал шаринган, чтобы скопировать печати. Он уже прокусил палец, и Какаши не успевал его остановить. Саски приложил руку к земле и исчез. И что же он такой нетерпеливый? В этот же период на пути к деревне Патчи после перепалки с ледяной командой раздраженный Рен демонстративно ушел. Он еще не встретил Хао, а только рассказывал Басону, что может победить кого угодно. Саски не может понять, где он оказался, и видит идущего Рена. Случайно столкнувшись с Саски, даже в дурном настроении извинился, но наследнику клана Тао очень хотелось сорвать свою ярость. Смотри, куда прешь, нарываешься на неприятности. Нервы Саски начали шалить. Он вспомнил Гару и Хаку, которых не смог одолеть, и активировал шаринган, чем сразу завел Рена в ступор. Басон, что у него с глазами? Ни малейшего понятия, господин Рен. Никогда такого не видел. Пытаясь не выдавать своего страха, Рен в свойственной ему манере спросил: «Кто ты такой?» Правила этикета требуют назвать собственное имя, прежде чем спрашивать чужое. Рен улыбался, наглость оппонента его подначивала. «Я Рен из клана Тао!» В ответ была тишина, ибо Саски не мог знать о таком клане и представился в ответ, предполагая, что уж о его легендарном клане Рен точно знает. «Я Саски, Учиха». Рен также никогда не слышал о клане своего противника и промолчал. «Похоже, ты из какой-то дыры, раз не слышал о клане Учиха». «Что ты сказал?» «Кстати, а что это за место? Где мы сейчас?» «Где-то на полпути к деревне Патчи». «Деревня скрытого Патчи? Никогда не слышал о таком». «Я не сказал скрытого!» Рену надоело стоять на месте, и он атаковал без сверхдуши. Саски легко уклонился от выпада. «Неплохо, двигается быстро, но как насчет этого?» Саски смог не только уклониться от быстрой атаки, но и удачно контратаковать. От удара Рен впечатался в стену ближайшего бара. «Это все? Я ожидал большего». «Это только начало.
Я покажу тебе свою истинную силу, Басон! Саски внимательно следил за созданием сверхдуши. Учиха в ответ использует Чидори. Рен рвется в бой, но выдержать такую мощь его сверхдуша не в силах. Рен падает на землю, он ошарашен таким ударом. Что это было, Басон? Никогда не видел такую сверхдушу. Это не сверхдуша, мой господин. Я вовсе не чувствую присутствия его духа. Чужеземец очень сильный, определенно сильнее ее. Сильнее ее? Это мы сейчас проверим. Рен восстановил сверхдушу, но Саски не только уклонился, но еще и нанес ответный удар. Да чтоб тебя! Двигается быстро, но только по прямой. Я могу видеть каждое движение. Сочувствую тем, кого природа не наделила шаринганом. Рен снова активирует сверхдушу и наращивает скорость, но как бы быстро он ни атаковал, Учиха не позволял себя даже поцарапать. Невозможно! Поняв, что шутки закончились, юный Тао использует силу меча грома и протыкает Саски насквозь. Вот и допрыгался, а то я уже думал... Противник стоял перед ним без единой царапины, а на месте тела оказалось бревно. Всего лишь техника замены. Глаза Рена начали дергаться, и Саски вспомнил Наруто в лесу на экзамене. Его сознание помутнело воспоминаниями об Итачи. Он начал складывать печати, но после использования одного Чидори на второе он не решался. Стихия огня, огненный шар. Тао был шокирован появлением огня. Его мысли занимала только возможность родства Саски и Хао. Тот только стоял и смотрел, как на него летит пламя, как вдруг... Ледяной щит! Теперь уже в ступоре оказался Саски. Лед потревожил и без того свежие раны. Воспоминания о поражении Хаку полностью взбесили Саски. «Как ты, Рен? Ты зачем вмешался? Я не просил тебя!» Но кроме Хаку, Хоро-Хоро напоминал Наруто, еще один дурак, который стремится всех спасать. Саски начал выходить из себя и активировал печать Орочимару. Не волнуйся, Рен, вместе мы его победим. Что ты там сказал? Победите меня? Да у тебя, наверное, не все дома. Саски техникой Феникса топит остатки льда Хоро-Хоро. Не знаю, кто вы такие, но разминка закончена. Пока аура Саски нагоняла жути на Хоро-Хоро, Рен вспомнил о битве с дядей, и у него проснулось второе дыхание. Басон! Гигантский дух! Саски удивился такой сверхдуше, но под действием печати от нерешительности не осталось и следа. Используя свою скорость, Саски замотал ноги Бессона, и Рен не смог удержаться, потеряв контроль. Саски начал избивать в воздухе Рена, пока тот не упал на землю, и припечатал его львиным комбо. Саски собирался добить противника, но ему за спину зашел Чоколав. Но он не успел что-либо сделать, Учиха быстро схватил его за горло. «Да сколько вас тут таких?» Саски не заметил удар в спину от пришедшего в себя Рена, но под действием печати он быстро поднялся. «И это, по-твоему, удар?» Количество неудачников ничего не меняет. Неудачники всегда останутся неудачниками. Я закончу все одним ударом. Прекратить немедленно. Все четверо остановились и теперь смотрели на Силву и на то, как он спускается на крыльях. Ангел? Не бывает таких техник, которые позволяют летать. Что это за сила? Аура, исходившая от Силвы, была настолько мощной, что Саски не решился атаковать. Великий Дух предсказал твое появление, и меня отправили разобраться. Очень скоро ты отправишься домой. Нам следует подождать. Тогда, пожалуй, я сначала закончу с ними. Это исключено. Пока я здесь, никто не посмеет вмешиваться в турнир. Но Саски не успел ничего сделать, он исчез точно так же, как и появился. Вечно вы, патчи, все портите. Да хватит тебе, Рен, нам повезло, что Силва появился. Это вам, болванам, повезло, я бы и сам справился. Что ты сказал? Ну давай, я жду, ну же.
Саски появился на том же месте, с которого и исчез. Он стоял на огромном свитке. И что с тобой делать, Саски? Я вернулся. Как? Это называется обратный призыв. Я использовал твою кровь, чтобы... Саски, проклятая печать. Мы же уже это обсуждали. Саски ушел, не дав Какаши договорить. Его уже не интересовала техника призыва. Он начал осознавать, что есть сила, которую он даже не в состоянии понять. На следующий день в Каноху пришли Итачи и Кисамы. Что же, вот что получилось. Присоединяйтесь к обсуждению в комментариях, прав ли я насчет расстановки сил или Рен мог бы победить Саски. Спасибо за внимание и оставайтесь на связи.